прошлом видео я обозревал аксессуары для Nintendo Switch, а именно контроллеры и заменители джойконов. Видео будет по ссылочке сверху. И естественно, там был King Kong 2 Pro контроллер. По моему мнению, он даст фору родному Switch Pro контроллеру. Но тут есть нюансы. Его нужно обслуживать после покупки. И да, это нужно сделать обязательно, иначе вы понесете его сдавать назад в магазин. И сейчас вы узнаете почему. Да, вы не ослышались, кнопки очень громкие и ужасно звенят. А что может звенеть в кнопках? Только пружины. Значит, там стоит что-то типа механики, и это можно разобрать и смазать. Логично? Логично. И да, я забыл добавить, что здесь не слышно, но эти кнопки начинают со временем скрипеть. Я поиграл буквально час, и начала скрипеть кнопка. И естественно, она начала скрипеть из-за того, что стэм терся об хаузинг. И тут я понял, что самое верное решение — это разобрать и смазать свитчи, ровно так же, как я смазывал свитчи на механических клавиатурах. И если вам интересно, то на канале есть видео сборки механических клавиатур. Например, моя кастомная клавиатура по ссылочке сверху. А тем временем, пока многие возвращают данный контроллер, я его вскрыл. И что мы видим под крышкой? В целом, на первый взгляд, мне все понравилось. Качественная сборка, неплохая печатная плата, залитая лаком, и самое удивительное — это триггеры на датчиках холла. На самом деле я думал, что здесь только стики на датчиках холла, но оказывается еще и триггеры. Вибромоторы заслуживают отдельного внимания, они очень большие и дают хороший уровень вибрации. А мы дальше продолжаем разбирать наш контроллер. Для начала отсоединим разъемы вибромоторов, они отсоединяются легко. Далее отсоединим шлейф, идущий со второй печатной платы. Да, здесь две печатных платы. Он отсоединяется также легко. Вибромоторы, конечно, лучше отложить в сторону, чтобы они не усложняли вам работу и не увеличивали вес корпуса. А весят они достаточно. Далее откручиваем все винты по периметру. Главное ни про какой не забыть, иначе плату вы просто не достанете. Откручиваются они легко, для этого я использую электрическую отвертку. Да, это очень крутая штука, я купил ее буквально недавно и не стал делать обзор, так как их в интернете достаточно. Это электрическая отвертка от Xiaomi. И вот остался последний винт, а дальше нам предстоит снять плату. Придерживайте стики, тяните плату вверх и на себя, и она обязательно вам поддастся и снимется. Как я уже говорил, исполнение платы мне понравилось. Оно не колхозное, довольно качественное. И здесь есть самая главная фишка этого контроллера. Это стики на датчиках холла. Такого нет ни у кого, хотя раньше Sega Dreamcast их тоже делала. Но эти стики не изнашиваются, они не дрифтят, и поэтому их не нужно менять. Ну и соответственно не нужно покупать контроллера. А вот и виновник нашего звона. Это Switch. Похож на механический по конструкции, но по факту он мембранный. Поэтому Гуликит называет его полумеханикой. Да какая же вот полумеханика? Это самая настоящая мембранка. Но принцип действия, да, как у механики, с этим не поспоришь. И это, кстати, надежно. Но только если обслужено. А не обслуженный Switch вы уже слышали в самом начале. Звенят пружины, скрипят стемы. И это не очень весело. А тем временем мы добрались до второй платы, сняв предварительно аккумулятор. Теперь мы откручиваем по периметру все винты и пытаемся снять плату. Но перед этим обязательно открутите триггеры, так как они будут мешать вам снять плату. И у вас это сделать просто не получится. По конструкции сами триггеры примитивны, но пружина очень упругая, что дает некоторую плавность в движениях триггера. А вот триггеры R и L являются обычными кнопками и не имеют никакого плавного хода. И давайте продолжим разбирать наш контроллер. Снимем левый триггер и аккуратно извлечем плату. Извлекается она очень легко. Но несмотря на легкость извлечения, нужно действовать аккуратно и осторожно, чтобы не сломать кнопки, которые располагаются сверху на плате. И вот наконец мы извлекли последнюю плату и видим два заветных свитча, которые тоже нужно извлечь. Сама плата выполнена качественно, так же как и первая, никаких нареканий она у меня не вызвала. А теперь нужно подготовиться к обслуживанию свитчей. Заранее купить смазку, приготовить кисточку и zip-пакетик. Для чего, я вам сейчас объясню. Сначала снимаем кейкапы, потом начинаем разбирать свитч. Свитч разбирается максимально легко. Берем какую-нибудь плоскую отвертку, так как опенер от механических свитчей вам здесь просто не поможет. Защелки располагаются на другом расстоянии. Просто поддеваем одну из 4 защелок, фиксируем ее, поддеваем следующую и так по кругу, пока свитч не раскроется. Будьте уверены, когда у вас откроются 2 защелки, 2 оставшихся вы откроете без труда. Но для этого нужна небольшая сноровка. В
принципе, сломать вы его не сломаете, если не будете прикладывать чрезмерно много усилий. Сам пластик здесь очень податливый, не нужно его изгибать излишней отверткой. На видео прекрасно видно, как это легко делается. Две защелки у меня уже открылись, осталось еще две, и откроется свитч. И там мы увидим истину, из-за чего звенит свитч, из-за чего он может скрипеть, и вообще, что такого в этой конструкции, что ее надо обслуживать. А на самом деле ничего сложного в этой конструкции нет. Есть топ-хаузинг, стем, пружина и bottom-хаузинг. Хаузинг — это корпуса, верхний корпус и нижний корпус. Стем — это сам шток, который вызывает срабатывание кнопки. И все это работает в постоянном трении и обязательно должно быть смазано. Но, как мы видим, свитч абсолютно сухой, и никто его не смазывал с завода. Именно поэтому звенят пружины и скрипят стемы. А теперь мы переходим к смазке пружин. Смазывать я буду маслом Krytex 105 G0. Его используют для смазки пружин механических свитчей. Смазывать я буду методом backlubing. То есть мы закидываем все пружины в zip-пакет, чуть-чуть поливаем масло, достаточно 5-6 капель. После этого плотно закрываем zip-пакет и начинаем перемешивать наши пружины в масле. Перемешиваем около минуты. После этого оставляем их, закрываем масло и переходим к смазке свечей. Я использую профессиональную смазку Crystalube MSG 111. Это тефлоновая смазка. Можно использовать более бюджетный аналог Krytex 205 G0. Ее в основном в принципе используют, но для сборки своей кастомной клавиатуры я предпочел более дорогой вариант. Ну и соответственно ее у меня немного осталось. Поэтому начинаем смазывать. А смазывать очень легко. Берем чуть-чуть смазки и наносим на верхний хаузинг, на внутреннюю часть, куда упирается пружина. Не нужно наносить толстый слой. Берем просто чуть-чуть смазки на кисточку и аккуратно размазываем, чтобы она там просто была. Если вы нанесете очень много смазки, то она впоследствии будет хлюпать прямо в свече. После этого берем стем и смазываем ровно по тому же принципу. Берем чуть-чуть смазки, аккуратно, тонким слоем, смазываем все части, которые могут испытывать трение. Это в принципе все части стема, кроме нижней мембраны и верхнего посадочного места под кейкап. Смазывается тоже все очень легко, действовать надо кропотливо, не пропустить ничего. А самое главное, я повторюсь, не наносить много смазки, иначе, избавляясь от звона, вы услышите хлюпанье, и вам придется разбирать свитч и удалять оттуда лишнюю смазку. Если вы в процессе увидели, что где-то нанесено слишком много смазки, уберите ее кисточкой. Это проще сделать сейчас, чем когда вы соберете джойстик и расстроитесь, что опять ничего не получилось. Был звон и скрип, а стало хлюпанье. А слишком большие излишки смазки могут привести к залипанию свитча, но этим свитчам это не грозит, так как здесь очень сильная пружина, и она в любом случае его вытолкнет. А теперь смазываем последнюю часть свитча, это bottom housing, или нижний корпус. Здесь смазывается посадочное место пружины и отверстие, по которому ходит стем. Правила смазки здесь тоже не меняются. Смазываем тонким слоем. Убираем излишки, если вы их увидели. И после этого все готово. И можно собирать. Согласитесь, это не трудно, но придется немного потратиться. Я к тому, что смазка стоит 500 рублей за маленькую баночку. Это 5 грамм. 5 грамм масла будет стоить тоже 500 рублей. Соответственно, 1000 рублей это смазка плюс масло. Можно уложиться рублей в 700, если поискать на Авито. Там очень много народу продает смазку и масло, потому что очень много народу собирает кастомные клавиатуры. А там, как правило, все свитчи надо смазывать. А я на самом деле смазываю свитчи даже у тех клавиатур, которые уже собраны с завода, так как они там тоже сухие и ужасно звенят. А сейчас вы увидите процесс закладки пружин в bottom housing. Они уже смазаны, просто берем их рукой, кладем в bottom housing, потом наверх кладем стемы аккуратно, на каждую пружину. И после этого будем собирать все это вместе, с верхней частью корпуса. Просто накладываем верхнюю часть корпуса на стем и закрываем, просто защелкиваем. На самом деле звучит все просто, но я сам с первым свитчем немного ошибся, так как собирал я его первый раз и не увидел, что у этого небольшого штока есть посадочное место на другой стороне корпуса. Конечно, я его собрал довольный, начал собирать следующий свитч, и вдруг увидел это посадочное место. И после этого мне пришлось разобрать предыдущий свитч, чтобы собрать его правильно. Нет, он работал бы и так. Вопрос, как долго бы он работал. Ну а мне, конечно, хочется, чтобы они проработали достаточно долго. И вот это самая ошибка. Вы сейчас увидите, где именно можно допустить ошибку при сборке свитча и не допустить ее в будущем, как я. И поэтому я неоднократно буду повторять, что неважно, сколько свитчей вы смазываете, 4 или 108,
нужно делать одинаково, кропотливо и аккуратно, обращая внимание на все мелочи, которые вы увидите. Иначе вы просто будете выполнять двойную работу и терять свое время, которое могли бы потратить на что-нибудь более полезное, чем разбирать и собирать по 100 раз одно и то же. Теперь собираем оставшиеся два свитча и переходим к финальному этапу. Одеваем кейкапы. Но сначала приготовьте напильник, так как кейкапы тоже нужно доработать. Я этого не ожидал, я увидел это только на съемке, но напильник я приготовил не случайно. И смотрите, в чем ситуация. Кнопки литые, и остаются небольшие куски пластика от формы. Такие заусенцы, которые будут просто тереться об корпус, если будут выпирать в бок. Они немного в бок и выпирают. И я не понимаю, почему не мог производитель все это выровнять, зашлифовать после извлечения из формы. Вы же делаете премиальный продукт. Как вы сами себя позиционируете, Гуликит. Это ваши кейкапы, и вы должны заботиться о своем качестве. Почему нужно дорабатывать напильником? Я бы понял, если бы это был контроллер за 2000 рублей. Но это контроллер за 5000 рублей. И такое исполнение это просто неприемлемо. Человек, который покупает за такую сумму контроллер, не должен брать в руки напильник. Максимум кисточку со смазкой. И то вы могли сделать это с завода. И кстати, надо купить у них кейкапы и посмотреть. Они продают вот такой сет кейкапов за 950 рублей. Они там такие же? Или все-таки ребята на заводе прошлись немного напильником? Так как это отдельный продукт и будет упакован в коробку. А здесь в контроллере просто не видно, ну и ладно. Хотя они у вас и так извлекаются без особых усилий. Обычным пулером и при смене раскладки это все равно было бы видно. Но поругались и хватит. Доработаем это все напильником, лучше будет. И перейдем к следующей проблеме. А это стики. Да, именно стики. Они точно такие же. Их тоже нужно доработать напильником. И они-то мне в глаза и бросились. Здесь заусенца обрабатывать проще, так как он всего один на каждом стике. Одно посадочное место в форме. Ну да, это все-таки пластик, его все-таки отливают, поэтому нужно дорабатывать за собой при производстве. Либо у них настолько огромное производство, что они просто не справляются. И нет времени взять китайца с напильником. Предлагаю выдать напильник начальнику ОТК, который будет ходить и на выходном контроле подпиливать стики. Отличная идея и качество повысит. Очень надеюсь, что Гуликит увидит этот ролик и хоть как-то обратят на это внимание. Хотя мне кажется, с их продажами им в принципе наплевать. Это типа Razer. Говори плохо или хорошо, им по барабану, у них идут продажи, их ничего больше не интересует. Ну ладно, давайте уйдем от негатива, давайте посмотрим на триггеры. Триггеры в принципе нормальные, их дорабатывать не нужно. А вот кнопки на триггерах чуть-чуть нужно доработать. В принципе, я уже привык, я уже не ругаюсь, просто беру напильник и начинаю дорабатывать. Хуже было бы, если бы это повлияло на процесс эксплуатации и на долговечность данного контроллера. Он мог выйти из строя? Мог. Причем это случилось бы, возможно, не скоро, а возможно через неделю. Я видел отзывы людей, как они меняли данный контроллер в течение месяца, но у всех были жалобы на звон и скрип клавиш. Вы увидели, как это легко исправляется, и в принципе это не самое страшное. То, что недоработаны стики, это уже серьезней. Они могут начать изнашиваться, несмотря на революционную систему с датчиками Холла. Да, сами стики на датчиках Холла это мега крутая вещь, но недоработанные накладки стиков это, конечно, большой промах. И теперь я начинаю собирать все назад. По мне собирается контроллер легче, чем разбирается. И в принципе, собрать его в обратном порядке не составляет никакого труда. И пока я его собираю, я предлагаю сразу подвести итоги, а потом послушать тайпинг после смазки. Итоги таковы, что данный контроллер очень хорош. Он мультиплатформенный, он отлично дружит с Nintendo Switch, он дружит с компьютером, он дружит с Android и iOS. Да, у него есть свои недостатки. Это недоработанные триггеры, недоработанные накладки стиков, но ничего страшного. Кейкапы в принципе дорабатываются проще простого напильником. Немного досадно, но можно пережить. Сами свитчи смазываются очень легко. Полумеханическая конструкция позволяет их обслуживать, в то время как у других производителей такого я еще не видел. Но если не хочется заморачиваться, конечно, проще купить Switch Pro контроллер, либо более дешевый контроллер, который прослужит вам некоторое время. Я уверен, что этот контроллер теперь прослужит мне долго. Но чего это стоило? Разобрать, смазать, потерять драгоценное время, которого у кого-то нет.
а у кого-то нет еще и умения это сделать, и придется отдавать за деньги. А это дополнительные расходы. С вас возьмут 1500-2000 рублей, и в принципе получается уже цена Switch Pro контроллера. И зачем тогда переплачивать? Да, в одном случае есть смысл. Опять же, это мультиплатформа. Если вы играете не только на свитче, но еще и на компьютере, возможно даже на телефоне, тогда есть смысл смело брать King Kong 2 Pro, разбирать его, обслуживать и радоваться использованию. А если вы все-таки сомневаетесь, то желаю вам сделать правильный выбор. А сейчас будет тайпинг контроллер за 2000 рублей и данного контроллера до и после смазки. Пишите в комментариях, как вам тайпинг. С вами был Домашний обзор. Пока.